не откладывать в долгий ящик, сразу давайте и запишем заговор от кашля. Первый, там их два будет. Первый можно читать детям, а второй можно и взрослым. То есть тоже очень эффективная. То есть вот этот заговор я применяла, когда дочь именно ночью закашляла, когда кашляет, и вот эти вот мокроты отходят аж до тошнотворства. Вот это вот. И я читала. Не написано сколько раз, но я прямо один заговор раз 5, второй заговор раз 5, и прямо вот утихает кашель, утихает, дочь засыпала. У меня прям телефон был всегда под боком, у меня в блокноте все вот эти заговоры. Она проснется, только начинает, да, что-то ее беспокоить. И я начинаю сразу читать заговор, естественно, и рейки прогоняла, все. Здесь я работаю в совокупности, я и руны включаю все. Но раньше, это и сейчас, да, когда я это знаю, когда знания есть, раньше я делала просто, читала, просто заговоры, помогала тоже. Поэтому также текст напишу, надеюсь, пригодится, я уверена. Кто люди верят все-таки в силу молитвы, в свечную магию, кто читает, у кого есть сила слова, это обязательно поможет. Вера, знания, и мы сила. Поэтому все. Всех вас люблю, всех целую. Пока-пока.